Заставка. Пацаны села. Поход на речку. Я сейчас только сейчас понял, что когда видео выйдет, все же близкие знают, придет уведомление. Хватит снимать мне. Покажи свой подкрадули. Что это у тебя такое? Что за подкрадули? Вот это подкрадули. А это что? Это хуй знает. Ебать, тут бугорок нахуй. О, а кто же это? Бэтмен! Блять. И как думаешь, это след, блядь? Это чей кабак здесь был? Наконец-то. После долгих выходных можно и отдохнуть. Так, тут походу кого-то мы потеряли, блядь. Вылазь! Что нахуй? Я сплю! Я сплю, блядь! Иди топи костер. Ух ты, блядь, пидорас, ебать!